7 июля 2015 года около 19 часов 45 минут в дежурную часть Жертвного районного отдела по линии 102 поступило сообщение о том, что на микрорайоне 5 Заречном в доме 81 сидит женщина на балконе технического этажа 14 этажа. Немедленно в это же время на в место выехала следственная оперативная группа жертвного районного отдела. Выездом на место происшествия было установлено, что во дворе дома номер 81 между подъездами находится труп женщины. После этого приехала скорая медицинская помощь, которая констатировала смерть. На настоящее время возбуждено криминальное производство по статье 115. Уголовного кодекса Украины с отметкой природная смерть ведутся следственное оперативные мероприятия по установлению причин. Люди, которые находились вблизи данного места происшествия, они пояснили, что сначала эта женщина находилась на 14 этаже на балконе, свесившие ноги. Затем в один миг она упала на асфальт между подъездами. Со всеми родственниками проведены беседы, люди опрошены, допрошены. В ходе осмотра места происшествия было установлено, что данная девушка употребляла пиво вот перед совершением данного поступка. Ну, в данный момент говорить о чем-то рано, потому что, как минимум, должно быть все выяснено подробности данного случае, после чего уже будет принято решение по данному уголовному производству.